Приветствую вас, друзья, на нашем новом видеоуроке. Меня зовут Женя. Помогать мне сегодня будет Семен. И рассказывать мы вам будем историю про жуков и жучков. Эту историю придумал художник Алексей вместе со своими детьми Полиной и Олегом. Они не только нарисовали и вырезали жуков, но и отправились с ними на прогулку. Нам с Семеном так понравилась эта идея, что мы решили присоединиться к их дружной компании и порисовать вместе с вами. Знакомьтесь, Олег, Полина. Ну а Семен вам уже знаком. Он готов на любые приключения. Итак, друзья, берите скорее маркеры, бумагу, и вместе с Олегом мы сегодня будем сейчас рисовать жука, который называется Мишка. Листочки нам сегодня потребуются с вами небольшие. Можно взять альбомный лист бумаги и разрезать его пополам. У нас сегодня с вами будет 5 художников, каждый нарисует своего жука. И я вот на что хочу обратить внимание. Вы увидите, что все жуки рисуются примерно одинаково. У всех жуков есть голова, есть брюшко, есть усы и, конечно, есть 6 лапок. Не 8, не 10, не 4, а 6. И если вы сегодня научитесь рисовать лапки, внимательно посмотрите, как мы это делаем, то ваши жуки получатся как настоящие.
Семен очень долго выбирал, какого же жука он будет рисовать, и остановился на жуке-носороге. Носорог считается самым сильным жуком, представляете? Поэтому мы ему придумали вот такую смешную надпись. Для того, чтобы сделать нашего жука, мы с Семеном решили немножечко добавить других материалов. Мы взяли цветную бумагу, которую сделали сами, но вы можете взять любую другую бумагу, коричневого цвета или черного. Вырезали для нашего жука спинку, приклеим сейчас эту спинку на бумагу, а потом будем дорисовывать все оставшиеся детали. 6 лапок, голову, рог, как у носорога. Ну и, конечно, придумаем ему смешную надпись. Полина выбрала очень красивого для себя жука, и он называется жук-олень. Говорят, что этого жука можно встретить в горах Крыма. Нам еще с Семеном ни разу не удавалось это сделать, но мы очень надеемся, что эта встреча произойдет. А пока давайте мы с вами вместе посмотрим, как Полина рисует этого красавца.
Уже не терпится посмотреть, как выглядит жук-долгоносик, которого решил нарисовать Алексей. Ого, сколько интересных деталей!
Когда пришло мое время выбирать себе жука, я думала недолго. Я выбрала жука-плавунца, потому что в детстве я очень любила отправляться в лес и искать его там в маленьких лужах. Техника, в которой мы сегодня будем работать, она немножко отличается от всего того, что было в предыдущих видеоуроках. Нам потребуется гуашь, губка, кисточка и вода. Если вы уже устали к этому моменту, то можно отложить эту часть урока на другое время. Приготовить материалы, сейчас поставить на паузу и вернуться чуть позже. Если вы еще полны сил, тогда работаем вместе со мной. Ножницами я вырезаю вот такое круглое отверстие посередине листочка. Сложила листок пополам и вырезала. Я буду рисовать сразу несколько жуков, не только жука-плавунца, но еще и маленьких жучков, поэтому сразу сделаю несколько трафаретов. Смотрите, как я складываю бумагу в нескольких местах и делаю отверстия разной формы. Сейчас начнется самое интересное. Берем плотный лист бумаги, прикладываем наш трафарет, наносим краску на губку. Не торопитесь. И потихонечку заполняем наше отверстие краской.
друзья, мы сегодня вам показали, как рисуется много жуков. Видеоурок тем хорош, что к нему всегда можно вернуться и нарисовать еще и еще. А еще открыть книжки или страницу в интернете с жуками, посмотреть, как рисуются другие жуки и нарисовать больше. Ну и, конечно, отправляйтесь вместе с ними гулять. Не обязательно далеко. Можно во двор или даже на балкон приклеить своего жука там, чтобы он грелся на солнышке. Были очень рады встрече с вами. До новых встреч! Впереди нас ждет еще много видеоуроков. Пока-пока!